Закрутил порог, вот так получается. Вот, все тут сходится так-то вроде. Ага. Тут вот у меня сходится, а тут вот у меня получился зазор. Значит, я коротко обрезал, наверное. Либо вверх поднимать надо. Сейчас на дверь надо примерю и погляжу, как оно с дверью будет компонировать. А так нет, так кусочек железки сюда уварю, да и все.